Всем привет! Сейчас я буду ремонтировать своих кукол. Куклы, оказывается, у нас не очень хорошие. У них сломалась у одной из кукол, у Фрэнки, вот этой куклы. Как мне показать? Вот. Сломалась рука. Вторая. Я не знаю теперь, какое сделать. Взяла скотч и теперь пытаюсь ее заклеить. А Сабина ищет ножницы, потому что не могу отрезать скотч. Hello. Да. Сама сломала, а теперь говорит hello еще. Гадина. Как она бессердечно относится к куклам. Еще к моим, которые за 3000 купила. Тенге. Вы не знаете, что это такое, наверное. Вы не знаете, и те, кто живут в Казахстане, в России, Туркменистане, Турции, Китае. Ты что? Афганистане. Если вы живете в России, то мы вам можем рассказать, то, что в Казахстане нету, как у вас, рублей, есть только тенге, доллары и также евро. Это слишком много. Рубли. Можешь найти их. Нет, рубли у нас не принимают. Я ношу 20 рублей. У меня тоже есть 20 рублей и 100 рублей. И мою маму 500 рублей. Короче, мы сейчас снимаем. Рубли больше, чем тенге, вы знаете? Да. Так что, ищи ножницы. Вы, наверное, относитесь хорошо к куклам, а она нет. Сабина, я тебя вижу. Я тебе нет. Да ладно. А мне пофиг на твой живот. Ты мне кукла ломаешь. О, давай. Я тебя сейчас отшарю. Или что там? Отшарю, да. Нет. Ты будешь у меня шарской или какой там, как оно говорится? Да, я съем твою голову. Честно, я не съем ее голову. Хоть даже она вкусная. Я ее ночью пробовала, пока она спала. Не называйте меня лучше убийцей. Я ее просто облизнула. Кто? Она мне говорит, я знаю, кто ты. Изучи. Это слово начинается на «и». Угадайте, какое. Напишите это в комментариях. Она говорит, я знаю, кто ты. Ты на «и». Ну ладно, пишите это в комментариях. Напишите ответ. Так, кто угадает, честь... Нет, не будет никакого приза. В честь него мы снимем видео на ютьюбе. Нет, даже 2 видео мы снимем в честь него, кто угадает это слово. Я очень хочу, чтобы вы угадали его. Да. Хочу узнать, что это за слово. Пожалуйста, угадайте его. И все возможные слова, даже, все такие слова, которые можно назвать человека, говорите. Точнее, пишите в комментариях. На «и». Я знаю только 2, но я не уверена, что это они. Нет, не буду. Лучше пусть люди сами угадают. Да. Кто живет в Актау? Да, в Казахстане, в Актау. Если хочет с нами встретиться, пишите это в комментариях, говорите. Актау. Ты чё? Мы скажем, мы назначим потом место встречи, если вы хотите, конечно, с нами встретиться. Я видела на ютубе много людей, которые живут в Актау. Думаю, то, что хочется у них, наверное, с нами встретиться. И мне даже иногда хочется с ними встретиться. Вот здесь свет. Да. Вот. Я хочу снять еще много видео. Компьютеры, кстати. Знаешь что? У меня просто камеры нету. Сломалась. У меня сломалась камера. А твоя бабушка? Ну вот это она, я ее нечаянно сломала вчера. Что есть такого? Взяла на телефон, сняла и все. Да ладно, некоторые тоже снимают на телефоне.
Я еще и твою убью. Где моя вторая рука? Не знаю. Ищи, гадина! Это ты, я потеряла. Сабрина, вот она. Hello, Kitty. Она под самым была. Смотрите. Ду-ду-ду-ду. Ой. Ду-ду-ду-ду. А вот и Фэнки. С руками уже. Поломанными. Вы посмотрите, как я ее бью. Я умираю. А я ничего не делала. Да ладно. Не знаю, да. Ладно. Осталось немного времени. Ну ладно. Пока. В следующем видео мы снимем